Это добрый жест. Добрый, добрый жест. жест. Какая прелесть. Добрый жест. И, то есть, ты считаешь, что только лишь блогер должен разбираться в том, что творит твое государство, а ты, как рядовой гражданин Российской Федерации, ты просто грязь под ногтями у своего президента, и он может делать с этой грязью все, что захочет. Здравствуйте. Здравствуйте. Какие темы на кону Как обычно. А, что? Как? Как обычно. А меня зовут Константин, я из Запоружавы. Алексей, Московская область. <связь> Московская область Алексей. Скажите, Алексей, а как вот вы оцениваете происходящее сейчас вокруг России и Украины? Негативно. Угу. <связь> Стоило начинать или нет? Ну, да, наверное, стоило. Стоило, да? Но, рано или поздно это бы все равно произошло. Почему вы так думаете? Ну, кто-то хотел очень в МАТО. Кто же это был? Ну, явно не Россия. Явно не Россия. Подождите. А кто же тогда? Скажите, а если вы не хотели в Россию, то у вас офис, э, как он там, информационный, информационный центр в первом году забрали из Москвы, НАТО, информационное бюро точнее. Оно там было с какой целью? С целью общения. С целью чего? С целью общения. Ага, а на какую тему там можно было прийти пообщаться? Не знаю. Ну давайте подумаем. Подумайте. Вот у нас, например, центра не было и нет. А у вас почему-то в 2021 году только выехал. Кто же хотел в НАТО? Ну явно не Россия. Подождите, еще раз, смотрите. У вас центр есть, вы Но Россия. Мне не надо смотреть. Этот центр так. был для координации движений. Так, а что НАТО координировали? НАТО и Россия. А что координировали? Ну я так думаю, что-то они там координируют. А давайте подумаем, что же можно было координировать? Ой, а давайте не будем думать не и хотите. не высказывать предположения. Давайте. Просто смотрите, какая интересная история получается. Какая? У вас центр есть, а у нас центра нет. Вы там что-то координируете, а мы нет. И кто Но, кто хочет координируйте напрямую. Напрямую. Угу. А вы? Ваши. А у нас? Приезжают и координируют на месте. Через третьих лиц или тоже напрямую? А я не знаю. Но вы глупости говорите. Почему? Ну потому что центр НАТО, центр нет? НАТО потому был что в Москве. Потому что это не ответ. Потому, потому что? что это не ответ, обоснуйте. Что обосновать? У вас центр информационный в Москве был, а у нас не было. Ну так э, на Украине-то все это было связано с Европой. Мы же с Европой не связаны. Как это было связано с Европой? А самое главное, когда? С европейскими странами. А когда? Вы стремились в Евросоюз. А когда? И у вас все это фактически напрямую происходило. Ну давайте вот. фактами говорить. Не, не какими-то метафорами, а фактами. Ну вот, где мы были связаны с Европейским Союзом? Как-то вы же хотели, ваша страна очень хотела в Европейский Союз. И? Попали? Смотрите, мы и дальше хотим. Но офиса Видите? у нас, но офиса НАТО у нас до сих пор нет. А у вас был. Понимаете, в чем разница? мы хотели, мы хотели НАТО но офиса нам не дали. В нашу сторону. А ну, был, я не могу сказать чисто вот теоретически, ну, ну, нет, когда ну, не надо, был говорить. Договор, не что надо НАТО говорить, не надо говорить, не теоретически. Расширяться, расширяться в сторону СССР, а, тогда был СССР, потом Российской Федерации, был договор, был. Она-то расширялась, а Россия препятствует этому. Поэтому вы сейчас сидите на дотациях Европы и США. Ну, я думаю, что они вам не помогут. Подождите, а с чего вы взяли, что вот до 2014 года кто-то хотел расширяться в сторону России? Ну вот до, до, прям до декабря 2014 года. Так вы хотели, вы же Майдан устроили, для чего? А для чего мы устроили Майдан? Ну, чтобы у вас была свобода, чтобы у вас был выезд в Европу, чтобы вы состояли в Евросоюзе, чтобы у вас было НАТО. Нет, все кроме НАТО. И, и немножко, и немножко со свободой вы перегибаете, потому что она у нас была, есть и будет. Вот не нужно да про ладно. не нужно про свободу. Вы на Украине сейчас? Я же еще раз повторяю, не нужно про свободу. Если бы ваш президент, я понял к чему вы говорите, если бы ваш президент э, действовал согласно конституции Российской Федерации, у вас было бы ровно то же самое, что у нас. Поскольку у вас ровно так же самое должен был быть введен военный, военное положение, которое регламентирует ограничения. Зачем а меня перебивать? Я тебе отвечаю на твой вопрос, который ты еще в принципе не дал. Ты не Тупи надо, тупи вызывай. Да ты что, обиделся? Да, ты к ней. Давай, Забежь смотри. Тебя. У вас должен быть введен, введено военное положение ровно так же, как и в Украине. И согласно этому военному положению у вас точно так же должны быть ограничения по перемещению ваших граждан. Почему? Когда в сентябре 22 -го года была объявлена мобилизация, у вас очереди на границе. Э, стали с молодых людей призывного возраста. Тут все выехали. Да, а почему? А у вас не так? Причем тут у нас? Я спрашиваю у вас. А, ну кто захотел, тут выехал. Ну вот, поэтому не нужно говорить вы за границей или не за границей. Это не имеет никакого вообще значения. А Что происходило на Майдане? Возвращаемся в Украину. У вас не так было? Как не так?

и 60, А 64-му введение военного положения ограничивается, возможно, точнее, ограничение определенных статей Конституции Украины. В том числе той статьи, а которая говорит о том, выехать. что... У вас свобода? У нас свобода, да. Вы можете выехать за границу? Временно ограничено право перемещения. А я могу. Временно. А я я могу. же объяснил тебе, ну зачем ты такой? Это ты. Смотри, Какая у вас тебя свобода, вашей свободе, ноль, ноль вашей. Объясняю тебе второй раз. Если бы твой президент, гарант твоих прав, соблюдал бы Конституцию Российской Федерации, гарантировал бы соблюдение твоих прав, то ты бы точно так же сидел бы дома, а скорее всего, где-нибудь не дома, уже бежал бы куда-то. Вот. Потому что было бы введено военное положение, так как этого требует закон. И в соответствии с этим должны были быть ограничения, такие же, как в Украине. Но у вас гарант конституции этих ограничений не вводит, потому что знает, что такие, как, ну ты, наверное, вряд ли, подобные тебе, прибегут в Кремль и скажут, старый дед, идешь отсюда, нам дайте другого президента. Понимаешь? Вот такая история. А ты мне сидишь, рассказываешь, у нас нет свободы. Возвращаемся давай на Майдан. Ты говоришь о том, что мы там хотели НАТО. Подтверди свои слова. Давай, давай, давай. давай. Подтверди свои Я слова. Я подтвердил. Свои слова подтверди. Какие? Что мы хотели в НАТО в 2014 году. А что, не хотите? Подтверди свои слова. Чем? Чем угодно. Подтверждаю. Чем угодно. Нет, это слова. Подтверждаю. Слова. Подтверждаю. Ну, аргументируй. Подтверждаю. Не можешь. Я нет. твои слова подтверждаю. Не можешь, не можешь да? Доволен? Документом каким-то. Каким, -то, каким -то подтверждаю. Каким-то документом. Ты мне ни одного документа не пред... Какой тебе нужен документ, Ты скажи? Словами какой твоими Какой тебе сказал? нужен документ? Ты ничего не знаю. Какой Ты должен документ? Ровно ничего. А какой ты хочешь документ? А что вы сейчас в НАТО не хотите? Сейчас хотим. Очень хотим. Очень хотите? Очень? Угу. Сейчас очень хотим. Но только сейчас 24-й а сейчас 24 год. 10 лет спустя. А что говорит? Спустя 10 лет после того, как вы пришли к нам войной. И 3 почти года после того, как вторглись полномасштабно. И после полномасштабного вторжения... Только лишь в сентябре месяце мы подали заявку на ускоренное вступление в НАТО. А у вас, как я уже повторял и повторю еще раз, офис был в Москве. Так кто же из нас хотел в НАТО на 2014 год? Достаточная страна. Мы не ходим с протянутой рукой по всему миру. Ну конечно, ни конечно. За ракетами ваш никуда не ездил. И за вооружением не ездил, в принципе. И солдатиков с КНДР он не выписывал. Ракетки, которые к нам прилетели уже, мы их разобрали, посмотрели, мы поняли. Никто никуда не ездил. Это же правда, чистая правда, да, да. Вы женщина или мужчина? Что Я тебе... обращаюсь к мужчине. Что такое? Вы мужчина? У меня один единственный вопрос. Ну. А... Его кто-то видел с протянутой рукой. А ну Путин? Поко... К... А откуда ракетки появились у вас? Скайдер, А солдатики откуда? Сами пришли? Или ракетку сказали? Слушайте, вам так нужно. А дроны? А дроны откуда взялись? Вот эти ваши, как они там это называются? Не... Это добрый жест. Добрый, добрый жест. жест! Какая прелесть! Добрый жест. Вот это поворот! Прикинь, а с чего бы это вам жесты добрые а делают террористы, а? А вы не террористы? А ну скажи, кто признал Украину террористом? Российская Федерация. О, ну-ка слушай, было бы глупо с вашей стороны, если бы вы так не сделали. А вы что, самая ну, я вам скажу, времени? Я скажу вам, если бы вы это даже и сделали, никто бы этого не заметил. Потому что вы достаточно сделали глупостей, что уже это было бы просто незаметно. Итак, 14 год, февраль месяц. Основание для вторжения. И Хотелось так? бы услышать. Сколько Украина потеряла своих земель? О, -о, О, что тебе те земли Украины? Я же вопрос задал. 14 год, февраль Сколько? месяц. Основание для вторжения. Бумажку покажи. Чего? Какую бумажку? Ну вот ты голословно сейчас говоришь. Какую ты хочешь? Какую ты хочешь, что Какую думает, ты хочешь ты бумажку? Голословно. Да я скажу, что, грубо говоря, Зеленский, Наркома, это правда? Нет. Почему? Ну потому что дай мне, заключение врача. Дай мне заключение то, что ты мне говоришь а в четырнадцатом году, в 15 году ты веришь своему презид... веришь? Году. президенту своему веришь. Так я за него голосовать хочу. Конечно Подожди, ты Путину веришь? Конечно, вот он говорит, что да, это были наши вооруженные силы Российской Когда Федерации, которые Когда блокировали да? вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Это, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Вот так сказал. Я не знаю, когда он сказал. Тебе прям дату сказать? Да, и покажу лучше видео, когда он это сказал. Ну, видео я тебе не покажу, могу включить звук. Да не надо мне говорить. Друзья, сегодня каждый из нас может наблизить перемогу. Переходите за посыланием в описи под видео. Та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива. Тільки разом ми сила. Вважаємо здоров'я. Ми, бійці 5-ї окремої важкої механізованої бригади, виконуємо свої бойові завдання на Запорізькому напрямку. Звертаємося до команди Кіт Лекс з проханням про допомогу в зборі коштів на авто та комплект зимової резини до нього. Сума збору 300 тисяч гривень. Мы имеем потребность в этом авто для підвозу БК и особого склада на позиции в связи с повышением погодных условий. Очень просим отучиться до этого сбора. Слава Украине! Ой, здрасте. Привет. Замерзаете? Нет, не тепло. <laughs> Что-то вот пар <laughs> изо рта говорит об обратном. Я не дома. А, вот оно что. А где вы? Вы, наверное, где-то на севере? Нет. Подмосковье. Подмосковье, Подмосковье. Подмосковье? Вот это так жало... В смысле, холодно? Ну, примерно минус 12. Отлично. Скажите, вот меня Константин зовут, я из Запорожья, а вы? Виталий. Виталий. Виталий, вот что вы скажете по поводу происходящего вокруг? Вот Россия, Украина. Как оцениваете? Трагедия. Трагедия. Э -э насколько большая трагедия? И для кого? Ну, большая. Каждый э -э по себе судит сам. Для меня она большая. Угу. Скажите, а кто же виноват? Вот хороший вопрос. Очень, кто же да. виноват? Я тоже его люблю. Правда, я его повзаимствовал одного очень хорошего человека. Но тем не менее. Ну, я так понимаю, вы какой-то блогер, и все равно да будете перестаньте, Что? Я, Меня зовут Константин. Все, я из Запорожья. Блогер я не блогер. Что это относится? А вот кто Константин, виноват? А. У вас такая тактика, да? То да какая тактика? вот Я вот я не знаю. Хотел вас послушать. А вы. Хорошо, считаете, вот в случае, давайте я вас буду тогда подталкивать на мысль. Я считаю, вы наверняка догадываетесь, как я считаю. Вот правильно, что вы подумали сейчас. Э, именно, да, так я считаю. Э, давайте я задам вопрос по-другому. Вот есть э, разделение, да, разграничение. Когда человек э, поступает, и он прав, и когда человек поступает, и он оказывается неправ. То есть есть вот это вот четкое разграничение, да, когда ты поступаешь согласно определенных норм и порядков, правил, да. Да, законов там и так далее. И есть человек, когда эту тонкую грань э, переступает. Угу. Вот возьмем. Так, там, Вы, же там, со мной... там, там. Вы же со мной согласны. Константин, да. здесь э, и, и да, и нет. В чем не согласны? По потому что по той простой причине, то, что Интересно. если э, брать с человеческой точки зрения, к примеру, mm -hmm. да? Ну, наверное, mm -hmm. да. Ну, хотя, и опять же, с этой человеческой точки зрения, э, как меня отец Сарс Небесный учил, то что у любого конфликта, у любой проблемы есть э, глупость. Это палка, палка. Глупость да, это называется оправдывать. Где-то глупость, где-то подлость, где-то наглость, где-то. Давайте сделаем по-другому. Знаете, еще примитивнее пример. Вот у вас есть автомобиль. Разумеется. У вас вы его паркуете где на ночь? У меня их много. Меня да неважно. Нет, вот один нет. из. Вы паркуете где? Один прямо во дворе возле входа. Вот прям во дворе возле входа. Вот вы вечером приехали домой, замученный уставший, и забыли а... закрыть дверь. Ну, в смысле, на сигнализацию поставить, да? Захлопнули и себе пошли. Утром просыпаетесь, а машины нет. Кто же виноват? Вы тот, который машину не закрыл? Или тот, кто ее взял и украл? Ну, явно не тот человек, который украл. Да подождите, ну. Вы виноваты в том, что вы ее не закрыли, или виноват тот, кто ее украл? Машину. Ну, если я не закрыл и допустил кучу оплошности, наверное, я буду виноват. И винить вы будете себя, да? Ну, наверное. Угу. А если, если, а если, если задуматься... Ну, а вы же сейчас Юлите, это же понятно. Вы же Почему будете юлия бежать, юлия? бежать в полицию Нет. и кричать: да. "Угнали! Заработанная жизнью целую да, жизнь копил да, да, и да, купил, да, купил. Мне, а теперь ее кто-то угнал". Погласен. Ну вот. Погласен. И в заявлении а будете это... винить да. того, кто ее украл, не себя, что вы ее не закрыли, потому что вещь-то ваша, а еще наверняка с детских лет вас должны были научить, что чужое брать Нет. нельзя. Я, да? я просто э, прибегну к правоохранительным органам ровно по той простой причине, то что они э, работают и должны выполнять свою. Функцию. Да перестаньте О, да вы мне вкусного... тут насыпать. Щ... Вы побежите, потому что украли-то у вас злодеи, преступники, а вы-то хорошие. Вы же всю жизнь на нее собирали. Вы же просто забыли закрыть дверь. Так вот скажите теперь, исходя из этого всего, так кто, я же... Тебя не так буду. кто же виноват в войне Россия-Украина? Так я вам задал вопрос, вы мне не ответили. Это был мой вопрос вообще-то. Я сказал, что не знаю. Даже после всего того, что я сказал, вы тут. Вы сказали, вы реально сказали какую-то глупость. Реально несовместимо. Два, два примера. Стоит. Два примера, которые четко и ясно говорят о том, кто в каком случае виноват, а кто не виноват. Вы Просто понимаете, в, говорит, криминальном мата законодательстве, мата в криминальном законодательстве есть определение виновен и невиновен. Нет такого, чуть-чуть преступник. Да, вот я. такого понятия не существует. Есть совершивший преступление признанный, признанный виновь. Да, Просто... И тот, который да, не виновен, называется потерпевший, будет. в отношении кого было совершено преступление. Я Возвращаемся к Украине и кто виноват. Константин, вы выслушаете меня? Ну, я услышу ответ, я готов послушать. Вот. Вот мне кажется, вы очень сильно неудачно э, сделали вот эти две параллели. И даете мне выбор, чтобы я оценил вот так вот. И на основании того, что я сейчас отвечу. Да. Это глупо. Это Ответьте, глупо. как считаете нужно. Потому что это разные вещи. Ответьте, это разные как вещи. считаете нужным. Ну, смотрите, я, к примеру, как россиянин, uh -huh. мне правительство э, говорит по-другому, я объясняю, почему все это произошло. Вот. Естественно. А вы, вы все едите, что вам дает правительство, без исключения. Нет, нет, нет. А вы вот слышали о том, что карточки с 25-го года продуктовые вам будут вводить, слышали? Первый раз это слушаю. Почитайте, правительство говорит об этом. На 12 процентов цены у вас повысились. Правительство угу. говорит. Как, часто, я, но, как кстати, часто вы слушаете нас... правительство? Да я не слушаю. Я занимаюсь другим. Ну правильно, поэтому я вы, не... вы, вы где-то что-то услышали, типа правительство сказала Чепуха. Кто угу. виноват в войне Россия и Украина? Ну вот, так я вам задал вопрос: угу. встретиться, конечно, это не культурно задавайте вопросы на вопрос. Ваша Но образованность, потом... я, я сказал, что... уровень секундочку. вашей образованности я... мне понятен. Секундочку. Можете задавать. Это понятно, что <свист> вам не понятно. Вопросы. Э -э -э я сказал то, что я не понимаю. Я не знаю, почему Даже после виноват. трех примеров, которые я привел, Подал согласен. Подал вам вопрос. Подал да. вам вопрос. Ну, давай. Вы мне начали какие-то там примеры, которые, на мой да, взгляд... Э -э на пальце, на пальце, тем. как маленькому. Ты все равно не понял. Давай. Ну давай, давай свой вопрос. Да. Давай. Давай, давай. Сможешь сформулировать его шестью словами? Мысли сформулировать. Ну Ты шесть слов на... вложишься. Кто виноват? Кто виноват? Я задал вопрос. Кто а, виноват? Мой вопрос, России, да? Мой вопрос мне же за. Я тебе отвечаю. Смотри, виновата Российская Федерация. Во-первых, нарушить Почему? Да. Я же тебе отвечаю. Во-первых. Вторжение а. в э, Крым 2014 год, февраль месяц. Потом а. участие в оккупации в восточной части Украины, Донецк, Луганск. Потом 22 год полномасштабное вторжение. Нарушение а. со стороны Российской Федерации, как минимум нашего законодательства, точнее не нашего, а международного права в контексте заключенных международных договоров договор о государственной границе, о размещении Черноморского флота РФ в Крыму, о дружбе и сотрудничестве. И там еще их около 400, по-моему. Вот это самые основные, понимаешь? Применение вооруженных, значит, вооруженных сил Российской Федерации по отношению к Украине и так далее. Международное право резолюция 3314 и на этом можно остановиться достаточно для того, чтобы понять, что аргументов против у тебя нет. Да нет, конечно, откуда у меня аргументы? Я же не какой-то блогер, мне настолько не то, что наплевать. Да, Причем, подожди, мне наплевать. то есть ты считаешь, что только лишь блогер должен разбираться в том, что творит твое государство, а ты, как рядовой гражданин Российской Федерации, ты просто грязь под ногтями у своего президента? И он может делать с этой грязью все, что захочет. Очень точно подмечено. Ну, я бы тебе парировал, конечно. Ну, давай. Я думаю, что ты все равно это все, скажем так, размоешь и уберешь. Угу. Да, я обычный человек российской федерации. И делаешь так, как Понимаете? тебе говорят. Я, я, я живу, насколько мне позволяет не -не, образование. Ты не или, живешь, на... ты выживаешь. Можно я скажу? Ты не Можно я живешь. Скажу? Это иллюзия, что ты живешь, ты выживаешь, ты существуешь. Ты, вот это, это правильное это слово. Не, это не тебе судить. Это не тебе судить. Так нам это же что? видно. Ну видно тебе, конечно. Откуда ты видишь? -то? Вот по ну. тебе я вижу сейчас, например, по твоим соплеменникам это видно. Потому как вы себя ага. ведете, это видно. Потому видно, как вы строите свои предложения. Ваши головастики из телевизора, когда рассказывают. Они же, они же это рассказывают вам, а слышно-то а слышно и нам... Ты, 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 вот про ты повышение поверил. цен слышно меня, нам. У меня, у меня, про карточки меня продуктовые слышно тоже нам. И мы понимаем, что у вас заместитель министра э, строительства приезжает закрывать туалет, потом туалет? выделяется с бюджета деньги для того, чтобы его построили, его таки построили. Заколоченный, он в чите стоит и ждет, пока мисс приедут чинуши, и его торжественно откроют. Туалет уличный туалет. Я как-то помню, у вас там президент целый открывал туалет, или там, или А ну напомни, напомни мне, когда это или... было Я же говорю, я же обычный необразованный. Да, ты восприятие... мало того, что ты необразован, ты еще и. и поэтому ты знаешь, где русский ну, военный корабль? Ты знаешь, где русский военный корабль? Все? Да, сделал З... контент. Знаешь? Не, ну ты, ты же реально. Но с тобой почему, не о чем говорить. Мне, почему, почему тупенький? Вот скажи мне, Что? Вот почему тупенький? Почему тупенький, скажи мне? Ну тебе три примера привел, ты не понял, почему Россия виновата. Какие три, какие три примера. Ты мне что-то зачитал, который я ничего не знаю. Ну так поэтому тупенький, понимаешь? Даже ребенок понимает о том, что есть четкое понятие. Рот закрой говорю. Это не тупенький... что. Даже называют. ребенок это понимает это... о том, что если это не твое, то это брать нельзя. Если мама с папой установили такой порядок, что вот нужно проснуться, там, в туалет, зубы почистить и так далее, вот такой порядок. И нарушая этот порядок, можно схлопотать по жопе, например. Да? Или там, в угол встать, или еще какие-то могут быть санкции против ребенка. Да? Там, запретить, например, телевизор смотреть какое-то время. Это же понятно, если ты норму не выполняешь, тебе применяют определенные санкции. Но ты-то взрослый мужик, ты тут, потому что тебе этого непонятно. И идешь ты сейчас, знаешь куда? Правильно, Просто мужик, даю... за русским военным кораблем. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех новинок. Напишите в комментариях свою думку, або пропозицію. Мне цікаво, що ви думаєте.